Иоанна. 예수님을 믿는 것 때문에 목을 베인 성도들이 하나님의 제단 밑에서 하나님께 간구하는 장면이 나옵니다. Очень там много описывается о том, что как верующие, да, предстают пред престолом Господа, но они обезглавлены все за свою веру. 그때 그 영혼들이 하나님께 뭐라고 이야기를 하느냐 하면은 И что говорят эти души Господу? 우리의 원수를 언제 갚아주실 겁니까? 라고 기도를 해요. Они молились так, когда ты возместишь или отомстишь за наши страдания. 그때 이제 그때에 어떤 천사가 나타나 가지고 이제 옷을 주면서 잠깐 쉬고 있어라라고 이야기를 합니다. И тогда в этот момент выступает там ангел, да, стирает с себя одежды и говорит: немного потерпите. 저희 친구들도 너희와 같이 그렇게 죽임을 당해서 올라올 때까지 잠깐 쉬고 있어라라고 이야기합니다. Потому что и наши друзья тоже подверглись такому же, как и вы, но они потерпели немного и пришли к нам. 그리고 그 때가 되면은 하나님께서 일을 하실 И 것이다는 когда 거죠. наступит время, тогда Бог будет действовать. 우리는 여기에서 하나님의 정하신 때가 있다는 것을 보게 됩니다. Мы здесь видим, что есть определенное Богом время. 우리가 기도할 때에도 때라고 하는 것을 중요하게 생각해 봐야 И 됩니다. когда мы молимся, нам тоже нужно придать важное значение, задуматься о том, что есть всему свое время. 기도하면서 막 하나님 앞에 이거 해주세요 막 하면서 그렇게 때를 쓰는 경우가 있어요. Потому что бывает так, что мы так усердно просим: дай. 그래서 이제 그게 이루어지면은 하나님이 내 기도를 들으셨다 И 그러면서 아주 если 좋아해요. исполняется, тогда мы говорим: о, Господь, Бог услышал мои молитвы. 하나님 성령을 주시고 제게 방언을 주십시오 막 기도를 해요. И еще, вот знаете, так усиленно молится: Господь, дай мне это знание, познание иного языка. 그런데 이제 그러면서 막 방언을 하게 되면 막 И 좋아해요. если действительно он начинает говорить на ином языке, продолжает так усиленно горячо молиться. 하나님 이 사람 고쳐주세요. И еще вот 치료를 위해서 기도합니다. молится за исцеление, говорит: Господи, исцели этого человека. 그리고 이제 치료가 돼요. И действительно он вылечивается. 그럼 하나님께서 내 기도를 들어주셨다. И тогда считает, что Господь Бог услышал мою молитву. 거기에서 사람들이 중요하게 여기는 게 뭡니까? И чему важное значение придают люди? 하나님이 내 기도를 들어주셨다는 거예요. Что Господь услышал мою молитву. 기도의 중요한 의미가 뭐예요? Важность смысла молитвы в чем? 그건 기도라고 하는 건 하나님과의 대화입니다. Молитва – это же диалог с Богом. 근데 우리는 기도할 때 어떻게 해요? А когда мы молимся, как мы это делаем? 때를 써요. Как 어린아이가 ребенок, вот, как топает как будто ногами. 어린아이가 부모님에게 하듯이 나 이거 안 사주면 집에 안 갈 거야. Потому что когда ребенок требует от матери: вот давай это сделай, если не будет этого, то не буду это, вот так вот. 내 고집대로 하려고 해요. 어린애들은. Дети всегда стараются, чтобы исполнилось его желание, по его желанию. 근데 우리가 기도할 때 보면은 똑같다는 거예요. Вы знаете, когда мы смотрим со стороны на свою молитву, она 하나님 очень 제게 похожа. 방을 안 주면은 나 집에 안 갈 거예요. Ой, я не уйду, пока ты не дашь иного языка. 하나님 이 사람 안 고쳐주면은 나 뭐 안 할 거예요. Если ты не вылечишь этого человека, все, я больше не буду. 중요한 게 뭡니까? А что здесь важно? 내가 방언을 받는 게 중요해요? Важно получить иной язык. 이 사람이 병을 고치는 게 중요합니까? Важно вылечить этого человека от болезни. 예수님 뭐라 그러셨어요? Что сказал Иисус? 나더러 주여 주여 하는 자마다 천국에 다 들어갈 것이 Не всякий 아니다. попадет в Царство Небесное, произносящий Господи, Господи. 내가 기도한다고 해서 기도하는 그대로 이루어진다고 해서 천국에 들어가는 게 Потому 아니에요. что по моей молитве все исполняется, это не означает, что я попаду в рай. 뭡니까? А что? 내 아버지의 뜻대로 하는 자라야. Это, знаете, здесь важно. Выполняю ли я по воле Отца? 하늘에 계신 내 아버지의 뜻대로 하는 자라야 천국에 들어갈 수 있다. Только тот, который выполняет волю Отца, находящегося на небесах, может попасть в Царство Его. 우리는 하나님의 뜻이 무엇인가 이거는 생각지 않고
내 앞에 있는 이 문제를 지금 당장 내가 보는 앞에서 해결이 되어야 된다라고 Мы не думаем о том, 생각합니다. в чем же замысел Бога, в чем же воля Его, да? А мы видим вот только вот прямой, то, что сейчас в данное время, и что срочно нужно сделать. 그래서 내가 기도한 대로 되지 않으면 사람들이 나를 갖다가 어떻게 생각할까? И вот когда не исполняется по молитве, да, тогда сразу думаешь, а что же подумают люди обо мне? 내가 이 사람 낫게 해달라고 기도를 했는데 하나님 안 고쳐주면 어떻게 하지? Я вот так молился за то, чтобы Бог вылечил его, а Бог не вылечил. Что же будут думать люди обо мне? 그렇게 기도하기를 두려워하는 거예요. И теперь уже наступает страх молиться, 그래서 기도 안 하게 돼요. и поэтому не молится. 그러다가 보니까 점점 믿음이 약해지는 것 같아요. И когда такое случается, постепенно вера слабеет. 근데 중요한 것은 Но что важно, 하나님의 뜻대로 해야 된다는 거예요. что надо делать по воле Бога. 내 기도를 들어주는 게 중요한 것이 아니라 하나님의 뜻을 알아야 되는 것이죠. Не важно, что я молюсь Господу, а важно то, что думает Бог, и как Он будет делать по воле своей. 하나님 앞에 때를 쓰는 것이 아니라 하나님의 뜻이 무엇인가를 알아야 되는 Не 것이죠. нужно требовать от Бога и капризничать, а надо думать, надо знать, в чем же воля Божья. 하나님의 뜻은 하나님께서 원하시는 그 때가 따로 있다는 거예요. Это означает, что у Бога есть отдельный свой срок, когда наступает этот срок по Его воле. 그래서 그걸 갖다가 성경에서는 И вот 폴나타 это 브레미아라고 в Библии называется полнота времени. 이게 우리 한국말로는 때가 차네라는. Ну вот это по-корейски вот так звучит. Полное время. Или 때가 되었다. наступило время. 예, 전 나스티필이라는 말이 참 좋은 것 같아요. Вот пришла написано. 나스티필 Наступила. 베스나. Наступила весна. 때가 되었다. Наступило время. 하나님은 태초의 뱀에게 이렇게 심판을 하시지요. А ведь вот так вначале, да, Бог обличает змея. 내가 너로 여자와 원수가 되게 하고 너의 후손도 여자의 후손과 И 원수가 되게 судит 하겠다. его, ну, как говоря, в наказание, что я положу вражду между тобою и девой, да, женщиной, и также их семя тоже будут врагами. 여자의 후손은 너희 머리를 상하게 할 것이고 И семя жены будут жалить тебе в голову, 너는 그의 발꿈치를 상하게 할 а 것이다. ты, твое семя только в пяту будут жалить. 뱀으로 인해 가지고 타락하게 된 사람들은 하나님의 그 말씀을 듣고 어쩌면 소망을 가지게 되었을지 모릅니다. Конечно, люди, услышавшие слова змея, может быть, обрели какую-то надежду. 나를 죄에 빠지게 한 그 뱀이 결국에 하나님은 의로우신 하나님 앞에서 심판을 받게 된다는 것이죠. И тот змей, который сделал падшим человека, теперь стоит перед Богом и выслушивает наказание. 나를 괴롭히던 그 존재가 드디어 하나님 앞에서 그 정의로우신 하나님께서 이 모든 것을 아시고 다 그 악한 것을 갚아주시겠다는 거예요. Тот змей, который принес много страданий человеку, сейчас стоит перед Богом, и Бог теперь, наказывая его, приходит его время уже. 어쩌면 남편으로부터 버림받고 혼자가 되었다는 생각을 가졌던 여자에게는 더더욱 하나님의 그런 말씀은 자기에게 위로가 되었을 것입니다. Женщина, брошенная мужем, когда остается она в одиночестве, слова Бога станут для нее утешением. 여자의 후손이 태어나면은 걔가 저 철전지 원수인 저 뱀을 완전히 박살내버리겠구나. Потому что написано же о том, что семя жены поразит голову семя того, который так мучил ее, да, и приносил много страданий и сделал падшим. 여자는 무엇을 기대하게 될까요? И на что будет надеяться женщина? 여자의 후손을 기대하게 될까요? Ну, теперь ожидать свое семя. 저 원수를 죽이고 멸망시킬 여자의 후손, 나의 후손. Будет ожидать от своего семени того,
который поразит голову змея. 그래서 에덴 동산에서 이제 쫓겨난 이후에 И поэтому, когда были изгнаны из Эдемского сада, 여자는 임신을 하게 됩니다. ну, женщина, она зачнет ребенка 그리고 아이를 낳게 и 되지요. родит его. 내가 낳은 아이가 저 뱀을 멸망시킬 И 것이다. вот этот ребенок, которого она родила, да, теперь поразит голову змея. хотелось. 하나님께서 그렇게 하셨으니까 Потому что Бог так сказал. 그러면 이 여자는 자기가 낳은 이 아이가 그렇게 저 뱀의 머리를 부숴버리고 멸망시켜 주기를 간절히 바라게 될 겁니다. Конечно же, женщина, родившего своего ребенка своего, будет очень и очень надеяться на то, что его ребенок поразит голову змея. 그래서 여자는 뭐라고 그 태어난 이 아이에게 뭐라고 이야기를 할까요? Что же скажет эта мать родившего ребенка? 네가 바로 그 애야. 하나님이 말씀하셨던 그 아이야. Вот как раз ты тот ребенок, о котором говорил Бог. 그래서 이 하와가 아이에게 이야기를 합니다. И Ева говорит ребенку, 이 아이를 놓고 나서 이야기를 해요. после того, как он родился, 내가 하나님으로 말미암아 아이를 낳았습니다. я вот, благодаря Богу родила ребенка. 이게 사실 하와가 아이를 놓고 나서 내가 아담 때문에 아이를 낳았습니다. 이렇게 하지 않아요. Ведь Ева, когда родила ребенка, не говорит, что я родила от Адама. 내가 하나님으로 말미암아 아이를 Она 낳았습니다. говорит, через Бога я родила ребенка. 무슨 뜻이에요? Что это означает? 하나님께서 약속하셨던 그 여자의 후손, 그 여자의 후손이 이 아이입니다. Это означает, что она понимает, что тот ребенок, которого она родила, это и есть обетованное семя жены. 하나님께서 그렇게 말씀하셨으니까 이 아이가 그렇게 할 것입니다. И если Бог так сказал, тогда вот этот ребенок сделает. 내 원수를 갚아줄 거예요. Он обязательно отомстит моему врагу. 나의 억울함을 풀어줄 거예요. Обязательно разрешит несправедливость. 그 아이가 바로 이 아이입니다. Вот этот ребенок как раз таки он. 여자는 그렇게 생각했던 Вот как 것이죠. думала женщина. 과연 그럴까요? Но на самом деле так ли? 아니었어요. Нет. 이 아이는 여자의 이야기를 여자의 후손이 가지고 있던 여자가 자기 아이에게 가지고 있던 그 소망을 해결해 줄 그런 아이가 아니었습니다. Этот ребенок не был тем, который бы разрешил ту надежду, которую имела родившая его женщина. 하나님께서 말씀하신 아이는 그 아이가 아니었거든요. Бог, ребенок, о котором говорил Бог, это не этот был. 근데 여자는 자기가 낳은 그 아이가 하나님이 말씀하셨던 그 아이라고 생각을 한 거예요. Но женщина думает, что этот ребенок, несомненно, ее, о котором говорил Бог. 하나님의 생각과 여자의 생각은 달랐어요. И видите, совсем отличаются мысли женщины от мысли Бога. 하나님의 때와 여자의 때는 달랐던 거예요. И пора времени женщины отличается от поры времени Бога. 그래서 우리는 하나님의 때, 하나님의 뜻을 아는 것이 중요합니다. Поэтому для нас очень важно знать волю Бога. 오늘 성경 말씀을 보면 때가 참에 하나님이 그 아들을 보냈다라고 이야기해요. В сегодняшнем тексте говорится, что пришла полнота времени, Бог послал Сына Своего. 하와가 낳았던 그 첫 번째 아이는 하나님의 그 때에 보낸 전 아이가 아니었어요. Ребенок, которого родила Ева, это не тот ребенок, который родился именно в этой полноте времени. 그는 오히려 하나님을 거부를 하고 자기 동생을 죽이는 악행을 저질렀게 Он, 됩니다. наоборот, отрицал Бога, да, и даже убил своего брата. 여자의 후손이라고 이야기했던 그 존재가 아니라는 것이죠. Это означает, что это не то существо, о котором говорил Бог.
이제 때가 되니까 하나님이 그 아들을 세상에 보내게 И 됩니다. когда пришла полнота времени, то есть наступил срок, Бог послал Сына Своего. 하나님께서 인간을 구원하시기 위해서 계획하신 그 때가 되리라. Это означает, что как раз наступило то время, когда обещанный Сын должен был это сделать. 하나님이 그 아들을 И 보냅니다. Он послал Своего Сына. 에덴 동산에서 추방되었던 사람들은 에덴 동산의 동쪽으로 가게 됩니다. И изгнанные из рая, они отправляются на восток. 그들은 그곳에서 서로를 죽이고 원망하며 시기 질투했습니다. И там они находятся в распрях, в зависти, в ревности. И борются друг с другом. 그런 아주 비참한 생활을 하고 То есть 있었어요. у них была очень несчастная жизнь. 그들의 그 비참한 생활은 어쩌면 하나님을 향하여서 원망으로 가득했을 수 있습니다. И это несчастье пришло от ропота на Господа. 이 절망적인 부르짖음은 모든 인류의 부르짖음이 되었을 거예요. Это касается всего человечества, которые впали в отчаяние и ропщут на Бога. 나의 하나님 어찌하여 나를 버리셨습니까? И взывая, говорят: мой Бог, почему ты оставил меня? 엘리 엘리 라마 사박다니. Или лама сабахвани. 내 하나님 왜 나를 버리셨습니까? Мой Бог, почему ты меня оставил? 이건 다윗의 부르짖음만이 아니라 모든 에덴에서 추방된 모든 사람들의 부르짖음이에요. Это вопль не только Давида, а всего человечества, который был изгнан из Эдемского рая. 고통 가운데 죽어가는 우리 인간을 Это человек, который погибает в страданиях. 하나님은 우리를 이렇게 처참하게 버리시는가? Чувствует о том, что он вообще вот совсем совершенно брошен Богом. 사람들은 하나님을 향해서 원망할 수밖에 없었어요. И людям ничего не оставалось, как воротать на Бога. 어쩌면 죄를 범한 사람들에게 그것은 당연한 결과일지도 모릅니다. И это, конечно, естественный, казалось бы, выбор, который оставил Бог. 그런데 이제 많은 시간이 지나고 때가 되자 하나님이 일을 시작하시는 Но 것이죠. прошло очень много времени, и когда наступила пора, полнота времени, Бог начинает действовать. 하나님이 예정하신 그 때가 되었다는 То есть 것이죠. наступило то время, которое предопределено было Богом. 하나님의 약속은 느릴지라도 반드시 이루어지게 됩니다. Потому что обещание Бога может быть чуть-чуть с опозданием, но всегда исполняется. 그렇기 때문에 우리가 하나님의 약속을 기다리면서 돌같이 인내하는 것이 필요하다. Ждать обещанного от Бога нужно с терпением, долго терпением. 우리가 기억해야 될 것이 있는데 Есть то, что нужно нам помнить. 기도는 뭐다? Что такое молитва? 기도는 하나님과 대화하는 것이다. Это диалог с Богом. 그리고 내 뜻이 아니라 하나님의 뜻을 구하는 것이고 И еще нужно просить не по своей воле, а по воле Бога. 나의 때가 아니라 하나님의 때를 기다리는 것이다. И уповать на полноту не своего времени, а времени Бога. 그렇기 때문에 내가 기도했기 때문에 하나님이 안 들어주시면 어떻게 하지? 이런 생각을 가질 것이 아니고 Поэтому у нас уже не будет тогда мысли, что вдруг Бог не услышит мои молитвы и не исполнится. 하나님의 때가 이루어지고 하나님의 뜻대로 이루어지기를 우리는 인내함으로 기도해야 된다는 Мы 거예요. с терпением должны молиться, чтобы пришла пора Бога и исполнилась полнота Его времени, чтобы исполнилась молитва. 여자는 자기 생각대로 이 아이가 그 아이입니다라고 주장을 했어요. Ведь Бог по своим мыслям думала, что это, несомненно, тот ребенок, о котором говорил Бог, она родила. 하지만 때는 아니었어요. Но как раз-таки это еще не пора было. 하나님의 때가 되니까 때가 차면은 하나님께서 이루어 Но 주신다. когда будет полнота этой поры, тогда исполнится обещанное. 그 때를 바라보면서 기다리고 기도하면서 인내하는 우리가 되기를 Надо 주님 이름으로 ждать этой 축원합니다. полноты времени и также с терпением молиться.
기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 은혜를 감사합니다. Спасибо, Боже, за благодать. 우리의 생각이 아니라 하나님의 뜻과 하나님의 때를 기다리며 하나님을 믿음으로 믿음의 발걸음을 내딛는 우리 성도들 되게 해주십시오. Сделай так, чтобы наши прихожане делали такие шаги веры, не уповая на свои мысли, а думать о воле Божьей и его исполнении. 이민희 미수사 그리스다 몰림샤 Аминь. 아멘.